Я вообще молодежь люблю, и критиковать ее так не склонна. Ну, мне вообще очень приятно в Сыктывкар каждый год приезжать, и я уже с кафедрой журналистики давно поддерживаю связи и вижу, как они развиваются и какая динамика такая позитивная, положительная. Мне кажется, что они, эти люди, которые преподают и которые учатся, стали уже настоящими специалистами в своем деле. И вот в этом году выпускаются специалисты, последний выпуск, и бакалавры, первый выпуск. И у меня такое ощущение, что по уровню и по разнообразию тематики они не очень отличаются, как ни странно. Конечно, у бакалавров работы поменьше объемом, может быть, как-то меньше источников привлекается, но тем не менее очень интересные были работы, мне понравились они. И особенно, что приятно и поразительно, что вот все выпускники используют опыт предыдущих выпускников, все ссылаются на своих предшественников, то есть на дипломы, их курсовые работы, то есть уже существует какая-то традиция именно кафедральная. Это не в каждом регионе бывает, это очень ценно, по-моему. А как вы относитесь к переходу на систему бакалавриата? Я выступала противником, честно говоря, перехода на бакалавриат, но вот сейчас уже я вижу даже преимущества кое-какие. То есть, может быть, людям достаточно, многим 4 года обучения, они пойдут в практике, а другие пойдут дальше вот исследовать какие-то проблемы уже истории журналистики, сегодняшнего ее состояния. И кроме этих людей больше некому исследовать. Кроме людей, которые на кафедре журналистики учатся, просто вот только они могут вот увидеть этот рынок, как он развивается, вот эти журналистские жанры, местный колорит, это очень важно, что есть здесь такая кафедра и есть специалисты именно в медиа. А насколько вообще важно изучать медиа? Ну, мне кажется, что, конечно, медиацентризм общества уже никто не станет отрицать. Сегодня я прочитала даже, что в среднем по опросам 8 часов медиа люди в день уделяют, в среднем в России. То есть поэтому, конечно, медиа так прочно вошли в нашу жизнь, мы не можем игнорировать вот эту тенденцию, не можем игнорировать их влияние, и поэтому, безусловно, это нуждается в изучении, и как это происходит в регионе, как на общероссийском фоне все это выглядит, вот это развитие медиа. Конечно, безусловно, надо изучать новые тренды, новые тенденции, новые явления. Они каждый день происходят, возникают, что-то отменяется, заменяется другим. Это очень динамичная такая отрасль, и очень важно, конечно, вот все это отслеживать. А вам не хватало на защитах практических дипломов? Каких-то своих журналистских проектов, может быть? Да. Но многие студенты могли бы сделать такой творческий диплом, судя по их досье, то есть творческому досье. Но это на самом деле не такая простая штука, и у нас мало кто отваживается на это, потому что тут нужна самокритичность, самоанализ, какая-то рефлексия. Но не каждый студент может вот описать вот этот свой путь творческий как-то со стороны. Это трудно. На самом деле исследовать что-то чужое, как мне кажется, легче, чем вот это и заниматься саморефлексией. И поэтому это особый такой совершенно жанр. Я приветствую такие вещи, но не каждый это сделает, не каждый вообще отважится, и не каждый захочет, чтобы его материалы все читали, обсуждали, высказывали какие-то мнения. И вот я думаю, что это не так все просто. Хотя вот я знаю, что в Петербурге они очень тоже, питерский журфак, он очень приветствует такие дипломы, но опять же там мало процентов, кто берется за такие вещи. Если бакалавриат направлен на создание практиков, то, может быть, стоит больше внимания уделять самой практике, открывать специальные кафедры при редакциях, изданиях, или все-таки действующим журналистам не до студентов? Ну да, действительно, но мне кажется, сейчас такая тенденция есть, конечно, открываются кафедры. Я знаю, что экономисты открывают кафедру Сбербанка или кафедру какого-то определенного банка. Ну, наверное, можно так, но это желание тоже работодателей должно как-то... Работодателям, как правило, некогда вообще заниматься студентами, и они считают, что, как-нибудь там без нас все подготовят. Хотя, мне кажется, они должны быть, безусловно, заинтересованы и включаться в учебный процесс, им это должно быть важно. Но понимание еще нет окончательного, я думаю, в этом смысле. То есть нам тоже как-то, мы с трудом привлекаем практиков и говорим, хотя бы рецензии напишите, хотя бы почитайте, что написали студенты на выходе дипломной работы. Но мне кажется, эта связь с практиками, конечно, она безусловно важна, очень сильно. А у вас в университете с трудом тоже получается ее наладить? Ну, у нас, мы много лет просто уже работаем, 20 лет уже в нашей кафедре, и у нас такие некоторые устоявшиеся связи возникли, и приходят к нам, конечно, люди, главные редакторы, потому что
поначалу тоже были такие разговоры, ну, нам не нужны выпускники журналистов, мы биологов наберем. Но почему-то вот именно сейчас уже никаких-то биологов не видно. Почему-то они хоть нас и критикуют по-прежнему, но все равно берут выпускников наших. Потому что, ну, все-таки 4 года или там 5 лет они не проходят даром. Люди все равно в чем-то разбираются углубленно, интересуются, мотивированные больше, конечно, в этой сфере. Это предпочтение может быть связано с требованием оперативности к СМИ, когда на первый план выходит скорость, а не глубина анализа? Конечно, мне кажется, студент-журналист, он уже, естественно, привык к тому, что ему все время нужно выдавать продукцию какую-то, всегда. Я работала с филологами, и мне казалось всегда, что ну, текст написать это очень просто. Ну, сел и написал. И мы привыкли уже, и студенты привыкли. Оказывается, нет, филологам надо 2 дня подумать. А как же думать, если уже соревнование случилось, там, факт какой-то произошел, и надо быстро. Безусловно, студенты-журналисты, да, их обвиняют в поверхностности порой, но вот это качество вовремя выдать продукцию, мне кажется, да, это все-таки мы воспитывать сумеем за некоторое время в вузе. А вам не кажется, что сегодня выпускники-журналисты с опасением смотрят на свое будущее? Ведь за последние 1,5 года многое произошло в сфере СМИ. Но я думаю, это касается не только журналистов, а вообще в принципе. Вот у молодежи, и, конечно, тут стоит посочувствовать, что вот и момент кризиса влияет на общее настроение, ну и вообще ситуация, может быть, не лучшая вот сейчас разворачивается. Но я думаю, профессионал-то он всегда не пропадет. Я думаю, что ну, всегда мы найдем себе применение, даже в каких-то коммерческих вещах, может быть, в каких-то новых ипостасях. Там, свое что-то может журналист открыть. Кстати, очень много проектов студенты, выпускники наши, бывшие студенты открывают в интернете, например, авторские какие-то проекты, и как-то даже умудряются существовать вот на этом. То есть я думаю, что не так все, в общем, печально, как, может быть, некоторые думают. А, например, какие проекты у вас студенты? Ну, у нас вот, например, выпускница открыла прямая речь, так называемая. То есть от первого лица выдают всевозможные тексты. И даже вот они сейчас попытались выжить, взяли 4 еще выпускника, 5 человек они попытались выжить. И, в общем-то, даже финансово они самоокупаются. Ну, то есть на рекламе, на каких-то вот коммерческих проектах. Региональные издания? Региональные, да. Угу. Я считаю, непременно нужно создавать, конечно, свои какие-то проекты и пытаться на них как-то заработать. Даже вот я думала и как-то пыталась с одним студентом реализовать, коммерциализировать свои научные изыскания. То есть вот у нас один студент, он переводил газеты, и «Образ России» исследовал в англоязычных газетах. И оказалось, что на этом можно заработать. То есть оказалось, что он кое-какие места из своего диплома, и то, что не вошло в диплом, стал публиковать в федеральных СМИ и получать за это деньги. И потом он стал специалистом даже в этой области. Поэтому, я думаю, даже свои исследования можно как-то коммерциализировать, писать какие-то эссе, быть свободным фрилансер. Сейчас очень модное такое слово. Фрилансер, свободным журналистом. Может быть, вот как-то так. Надо непременно о себе заявлять, я считаю. И, может быть, кто-то сможет и свой проект открыть, а может быть свободным и отправлять какие-то материалы в интернет-СМИ, федеральные СМИ. Так можно, я думаю, что существовать, и выживать, и жить. Татьяна Леонидовна, а как вам СМИ нашей республики? Я, знаете, еще в самолете, когда лечу, я беру все, что местные, они очень редко почему-то местные, они только петербургские газеты отдают, но я всегда наберу и думаю, вот почитаю я в гостинице, что тут такое происходит, да-да-да, мне очень интересно всегда. А, еще я смотрю местное телевидение, когда в гостинице прибываю, я всегда смотрю телевидение, и, ну, даже не знаю, я интернет-порталы, ну, так смотрю, так мониторю, ну... Бизнес.коме и даже ваши на Катаева тоже как-то, ну, отслеживаю, что там происходит, какие-то, даже беру приложения из дипломов, домой забираю, рассматриваю дома, что там, что в регионе, какие изменения, очень большие изменения, буквально даже за 2 года очень большие изменения даже в сегменте интернета, и студенты это отслеживают, конечно, все эти изменения, то есть новые появляются, ну, закрываются печатные, кстати, к несчастью, издания, да, и открываются в интернете новые порталы, это очень важно. А вы заметили в городе рекламу газеты «Республика»? У вас в Великом Новгороде как-то рекламируют печатные СМИ или все-таки интернет уже победил? Ну, у нас делали большие билборды «Новгородские ведомости», но действительно это проправительственная, разумеется, газета, и потратили очень много денег. Но, честно говоря, печатная пресса все-таки она теряет свои позиции, и это не очень помогло. То есть вот в плане тиражности, в плане там рекламодателей, привлечения, это не очень все эти билборды, все эти действия, они как-то, видимо, рынок диктует свои какие-то вещи. Татьяна Леонидовна, скажите, чем отличается кафедра журналистики в СГУ от вашей в НовГУ?
Ну, мне кажется, может быть более дистантное отношение между преподавателями и студентами. У нас на кафедре, у нас в Новгороде на кафедре много вышедших преподавателей именно из сферы журналистики. Они более, ну, может быть, по-небратски это плохое слово, с плохой коннотацией, но, может быть, более так открыто, что ли, к студентам. А здесь такая, конечно, дистанция, она более выдерживается. Но это больше подходит для классического университета, наверное, такое отношение, ну, иерархии, такой подчеркнутой жесткой иерархии, оно тоже, наверное, важно. Не знаю, что лучше. Но у нас студенты, их очень трудно выгнать с кафедры. То есть они не стучатся, они так дверь не открывают робко, они сразу заходят, начинают кричать, что им что-то нужно. Мы говорим, выйди вон отсюда. Они говорят, не выйду, там, ну вот как-то так у нас происходит. А здесь так, в общем-то, иерархия чувствуется. То есть преподаватель, ну, наверное, может, это правильно. Ну и в конце, ваши пожелания на новый учебный год журналистам СГУ и ждать ли выпускникам 2016 года вас на защите дипломов? Ну, я надеюсь, если все будет так же хорошо, то есть я приеду, конечно, мне интересно, как все это в динамике будет развиваться. Я считаю, что, я говорила это на кафедре, что непременно им нужно издать монографию про местные СМИ, вот как они сейчас развиваются, собрать все эти дипломные исследования, собственные наблюдения. Непременно нужно провести какую-то конференцию хотя бы к юбилею кафедры, чтобы все приехали из других регионов, посмотрели, что вообще, что такое Сыктывкарские коми-медиа, что это такое за медиаполе. Это интересное явление вообще, это очень. Вот, поэтому думаю, что и в плане научной, и в плане какой-то организационной есть большие перспективы. Это важно. Спасибо большое.